Не, ну так это же любимая рубрика. А вы знаете, чтобы зажечь камин, нужно вначале прогреть трубу, сжечь бумаги побольше, и тогда появится тяга. Особенно, когда на улице холодно, минус 15, там 20, 30 градусов, холодный воздух в такую высокую трубу опускается, и нужно побольше сжигать бумаги, чтобы ее пробило. И тогда можно разжигать спокойно.